Здравствуйте. Расскажу вам про гидрозатвор на примере Bosch и Indesit. Согласно инструкции, сливной шланг должен находиться не менее 65 см от пола. Для этого производитель Bosch установил сливной шланг внутри корпуса, чтобы самостоятельно вы не смогли его опустить ниже этого уровня. В стиральной машине Indesit сливной шланг может упасть на пол. Вода из бака будет самопроизвольно вот так сливаться в канализацию. Постоянно будет подаваться вода, потому что датчик уровня воды будет видеть, что воды в стиралке мало, будет доливать эту воду. Фен не будет успевать эту воду нагреть, будет постоянный обмен воды, после чего он покажет ошибку. Придет мастер и скажет, что у вас неисправен модуль, возьмет его в ремонт, отремонтирует якобы, возьмет 45 тысяч рублей, после чего вот этот шланг оденет вот сюда, у вас прекратится самослив воды, ошибку перестанет показывать, якобы ремонт выполнен. Читайте инструкции по установке стиральных машин.